Думаю, как и многие, я всегда считал, что раковина это раковина, а посудомойка это монстр, который занимает полкухни. Оказалось, что я безнадежно отстал от технологий. Теперь есть гибрид, который делает одновременно и то, и другое, и при этом не требуется жертвовать пространством, здоровьем и здравым смыслом. Тарелки загружаются вертикально, их не надо раскладывать. Сюда спокойно заходит все: миски, кастрюли, формы. Кроме того, у нее есть дополнительный режим. С ней можно очень быстро мыть фрукты и овощи. При этом все из нее выходит сверкающим. От посуды до продуктов. По ресурсу машина работает годами, гарантия внушительная. И при этом всем стоит она благодаря новым технологиям несколько раз дешевле обычной посудомоечной машины. А ссылку на покупку оставил в описании профиля.